Good morning, dear students. As you remember, one of your home tasks was to write an email. So, at this slide, you can see an email. It is written by one of the 7th form pupils from our school. Let's read it and guess the theme of our lesson. Hi, Simon. Thank you for your last email. I'm sorry, I didn't reply sooner, but it was my birthday and I have been busy celebrating. I had a big party at the bowling alley near my house and got some really wonderful presents. Let me tell you all about them. Firstly, my parents gave me a wooden skateboard. It's brilliant and it goes really fast. It's red and blue with a silver stripe down the middle. My grandparents gave me a nice black leather jacket. All the kids at school will love it. My brother gave me a watch because I lost my old one. It is silver and has a round face. My aunt gave me a pair of trainers. They are plain white and luckily don't have fancy designs all over them, as I prefer simple things. I got lots of other things too, but I'll tell you more when I see you. When is your birthday? I have a great present in mind for you. See you soon, Peter. And now, please tell me, what is the email about? Yes, it's about presents. Presents for birthday. So, the theme of our lesson is birthday presents. And by the end of the lesson, you will be able to give and get presents in English and express your thanks and admiration. Admiration is восхищение. So, the plan of our lesson is to learn new words and phrases expressing thanks and admiration, to learn the difference between the verbs match, suit and fit, and to read the dialogues. But it first answers the question, who doesn't like presents? Everybody does. As you remember, we learn one more word for подарок. It's a gift. But in the English language, there are some expressions which goes with the gift only. They are a Mother's Day gift, a Valentine's Day gift. But we use a Christmas present and a birthday present. So today we are going to use the phrase a birthday present. Remember them, please. And now, in this slide, you can see the items British people like giving each other on birthdays. Repeat after me. Skirt, anorak, waistcoat, gloves, a pair of trainers, cap. An anorak and waistcoat are new for you. So, an anorak is куртка с капюшоном, and waistcoat is жилетка. And now, let's learn the phrases. Open your books on page 92, exercise 1. Listen and repeat after me. This is for you. Это для тебя. That's very kind of you. Очень мило с твоей стороны. Try it on and see if it fits. Примерь и посмотри, подходит ли тебе это по размеру. What do you think? Что ты думаешь? It matches the color of your eyes. Оно подходит к цвету твоих глаз. I hope you like it. Надеюсь, тебе понравится. Are they your size? Это твой размер? They are too big. Они слишком велики. You can exchange them. Ты можешь обменять их. Thanks. Спасибо.
So, let's remember the phrases and translate from Russian into English. Надеюсь, тебе понравится. I hope you like it. Очень мило с твоей стороны. That's very kind of you. Подходит к цвету твоих глаз. It matches the color of your eyes. Это тебе. This is for you. Ты можешь поменять их. You can exchange them. So, these phrases are from the dialogues on page 92. So, tell me, what are the dialogues about? Yes, the dialogues are about presents and you can meet the phrases of thanks and admiration. Let's read. Dialogue A. Here's my present. I hope you like it. Fantastic! I've always wanted trainers like this, and they go with my new tracksuit. I'm glad you like them. Are they your size? Oh no, they're too big. That's all right. You can exchange them. Thanks. Don't mention it. So, please, dialogue B. This is for you. That's very kind of you. What is it? Open and see. Wow, it's a lovely anorak. Try it on and see if it fits. Okay, hang on a second. There, it's just my size. What do you think? It really suits you. It matches the color of your eyes. And now, in the dialogues, you have read the phrases that we have learned before. So, please, find these phrases with the verbs match, suit, and fit. Pay attention to dialogue B. So, right you are. We can use match, suit, and fit in different situations. Fit we use for size. Suit is used for style and color. Match is used for an attractive combination. So, fit подходит по размеру, suit идет тебе, and match сочетается по цвету и по фасону. So, find the sentences with these verbs in the dialogues. Pay attention to dialogue B. Yes, you are right. Try it on and see if it fits. Примерь и посмотри, подходит ли тебе это по размеру. It really suits you. Он действительно идет тебе. It matches the color of your eyes. Он сочетается с цветом твоих глаз. So let's do exercise 4 on page 93. Use match, suit or fit to complete the sentences. Do these sunglasses suit me? Эти солнцезащитные очки идут мне. That shirt doesn't match your jacket. Эта юбка не подходит к твоему жилету. These trousers don't fit me. I can't button them up. Эти брюки не подходят мне по размеру. Я не могу их застегнуть. Buy this belt to match your trousers. Купи этот ремень, он подходит к твоим брюкам. Purple doesn't suit you. Фиолетовый не идет тебе. Try beige. Попробуй бежевый. This top fits perfectly. It's just my size. Эта майка подходит мне по размеру превосходно. Это как раз мой размер. So, what have we learned? We have learned the items British people give each other for birthday. We have learned the difference between suit, match and fit. Yes, we have read the dialogues and we have learned the phrases expressing thanks and admiration. And your home assignment will be
to learn the words and phrases, to learn the verbs match, suit and fit and differentiate them, and to do exercise 3 on page 92. Act out similar dialogues for the rest of the items. Thank you. Good luck. Здравствуйте, ребята! Продолжаем наше знакомство с млекопитающими животными. И сегодня, как я и обещала, поговорим о том, какое значение животные этой группы имеют в жизни человека. Тема нашего урока – сельскохозяйственные животные. Приручение животных, млекопитающих, да и других тоже, происходило уже достаточно давно. И первые попытки касались не только тех привычных нам млекопитающих, которые мы сегодня знаем как сельскохозяйственных животных. Самые диковинные питомцы проживали рядом с людьми и использовались ими в их деятельности. При этом мы должны с вами поставить границу между понятием приручения и одомашнивания. Дело в том, что одомашненными считаются только те животные, которые могут регулярно приносить потомство, проживая в условиях, созданных человеком. И тогда круг заметно сужается. Оказывается, что не более 25 видов млекопитающих мы можем назвать одомашненными животными. Самым первым, вы знаете, одомашненным млекопитающим был волк, который понял, что жить рядом с человеком намного выгоднее, чем скитаться в одиночку. И поэтому 10-15 тысяч лет назад в Южной Азии были уже, очевидно, приручены первые волки. Так появилась домашняя собака. Современное приручение животных привело к огромному многообразию искусственно созданных популяций, пород животных. И целая отрасль сельскохозяйственной деятельности, животноводства, посвящена тому, чтобы разводить сельскохозяйственных животных. Основные направления животноводства связаны с теми видами животных, которых мы выращиваем в неволе и используем продукты их жизнедеятельности. Обратите внимание, на этом слайде видно, что это будут продукты питания, сырье для промышленности, что это будут органические удобрения. И некоторых животных мы используем как живую тяговую силу. Давайте разберемся поподробнее. И первый, наиболее важный и распространенный вид животных, который мы содержим на фермах, это крупный рогатый скот, коровы. Скотоводство – традиционный способ получения различных продуктов. Родоначальником современной коровы были туры, причем последние исчезли относительно недавно. В 1627 году была убита последняя самка. Это произошло в Польше. Об этом свидетельствует памятник, который установлен недалеко от Варшавы. Это были крупные, мощные животные, которые мы сегодня с вами можем разделить на три основных направления – молочное, мясо молочное и мясное. Даже по экстерьеру, то есть внешнему виду коровы, можно понять, к какому из направлений она относится. И первое изображение имеет отношение к коровам молочного направления, а второе – мясного. Давайте познакомимся с основными породами. Молочные породы – чернопестрая, это ярославская, холмогорская. Самые удобные, универсальные мясомолочные породы – симментальская, костромская и наша крымская буренка, красная степная. Мясные породы крупного размера – казахская белоголовая, шортгорн и калмыцкая. Второе направление животноводства – свиноводство. От дикого кабана произошли первые домашние свиньи. Это произошло около 7 тысяч лет назад. И сегодня мы активно используем продукты питания, мясо, сало, а также щетину, кожу этих животных для своего потребления. Содержатся свиньи или в огромных свинокомплексах, или на небольших фермах. В России самой популярной породой является крупная белая свинья. Но селекционеры пошли дальше. Обратите внимание, что теперь есть и декоративные поросята, и даже взрослые свиньи, но размер их не превышает более 8-10 килограммов. Микропиг – так называется
такое умилительное животное. Козоводство. Животные этой группы являются одними из самых рано прирученных. 11 тысяч лет – таков возраст нашего знакомства с животными этой группы. У них не один предок, а несколько. И значение коз в современном хозяйстве очень велико. Число пород домашних коз невелико, но зато они очень разнообразны. Одни используются для того, чтобы получать великолепную шерсть, другие, швейцарские молочные, дают молоко и молочные продукты. Качество козьего молока намного выше, чем коровьего молока, но мало кто об этом знает. Обратите, пожалуйста, внимание на то, что выделка из козьей кожи наиболее дорогая. Мы называем ее лайковой или софьяновой. В софьяновых сапогах здесь русский воин. Овцеводство – одна из самых древних и широко распространенных отраслей животноводства. Степные, полупустынные, пустынные территории отлично подходят для выпаса овец. И это животные, которые в основном используются для получения продуктов питания и качественной шерсти. Сегодня проводятся даже соревнования, чемпионаты мира по скорости стрижки овец. И обратите, пожалуйста, внимание, что здесь породное разнообразие очень велико. Коневодство – это элитный, скажем так, вид деятельности. Очень дорого стоит селекционная работа в этом направлении. И сегодня мы с вами можем говорить о том, что первые способы использования лошадей – это было военное дело, как правило, сегодня значительно расширились. И мы наблюдаем, что существуют верховые, упряжные, тяжеловозные породы, всего их более 200. И видно хорошо различия между животными каждой группы. И тут опять селекционеры, обратите внимание, идут дальше и создают таких мини-лошадок, которых все мы хорошо знаем, это пони. Птицеводство не имеет, конечно, отношения к млекопитающим, но это отрасль сельскохозяйственной деятельности. И здесь мы выбираем два основных направления. Это разведение птицы ради получения яиц и разведение птицы ради получения мяса. Побочными продуктами являются пух и перо. И на самом деле банковские древние куры, индийские, и были родоначальниками всех современных пород кур. Яйценосные куры за год производят порядка 250 яиц. К ним относятся такие породы, как андалузская голубая, белый леггорн, а также брекель, гамбургская, итальянская куропатчатая. Мясные породы выглядят более массивными. Кехинхин, брама, джейсерский гигант – вот основные, наиболее распространенные породы этой группы. Ну и последнее, о чем я хотела бы вам рассказать, это звероводство, то есть содержание в неволе пушных зверей. Это, как правило, норка, речной бобр, голубой песец, серебристо-черная лисица, нутрия, соболь. На самом деле сейчас довольно активно растет протестное движение, связанное с тем, что часто содержание животных в неволе, в зверофермах оказывается, мягко выражаясь, негуманными. Я хочу привести вам некоторые цифры. Для того, чтобы произвести 1 килограмм меха, требуется на самом деле уничтожить 11 норок. И каждый из вас, наверное, должен подумать о том, стоит ли идти на такое преступление. Кроме того, экологи указывают, что есть специальные эквиваленты. И 1 килограмм меха норки влияет так на экологию Земли, на парниковый эффект, как 5 килограмм, полученный от овцы шерсти. Поэтому сегодня мы говорим о том, что наше сознание должно быть более экологичным, и думать нужно не только о себе, но и об окружающих нас довольно милых живых организмах. Домашнее задание. Это параграф 48 по учебнику Сухоруковой. И предлагаю подготовить сообщение об интересных примерах селекции млекопитающих. Спасибо за внимание.
Здравствуйте, уважаемые семиклассники! Мы с вами проводим урок истории в седьмом классе. Тема нашего урока – русские путешественники и первопроходцы в 17 веке. По окончанию урока мы должны знать с вами термины – абориген, коч, ясак, острог, а также личности – Семен Дежнев, Василий Поярков, Ерофей Хабаров, Владимир Атласов. Уметь высказывать суждения о целях первопроходцев, сравнивать достижения русских путешественников и первопроходцев в 17 веке. Кто же такой первопроходец? Из самого слова понятно – человек, открывший новые пути, открывший новые земли. Перед вами карта России. Зеленым цветом на ней обозначена территория, которая была уже освоена к началу 17 века, а желтым цветом территорию, которую осваивали первопроходцы до конца 17 века. Наша страна большая и пополам, и ее делят на европейскую и азиатскую часть Уральские горы. Наша территория постепенно увеличилась в своих размерах. Самые большие приобретения территории были в XVI веке благодаря царю Ивану Грозному. Во время его правления было присоединено Казанское, Астраханское ханство, а казак Ермак Тимофеевич начал присоединение Западной Сибири. На освоенных территориях строили города. Например, город Тобольск, он стал столицей Сибири. Зачем нужно было осваивать восточные территории? Ведь они огромные, покрытые лесами, там тайга, а дальше тундра. Но эти огромные территории богаты своим пушным зверем, а также полезные ископаемыми. Кто шел и зачем шел сюда, на восток? Например, шли казаки. Казак – вольный вооруженный человек. И они служили государству, они защищали только что построенные города. Шли также охотники-промышленники. Что нужно было им здесь? Это, конечно же, пушнина, а также моржовая кость, которая очень ценилась как у нас в стране, так и за рубежом. Купцы. Эти всегда ищут выгоду. Как говорилось, если вложить 1 рубль, то прибыли получишь 30 рублей. Черносошные крестьяне, они осваивали новые пахотные земли. Ремесленники, эти всегда искали работу. Они строили крепости или же продавали товары местному населению и уже населению, которое прибыло на эти территории. И, конечно же, сюда, в Сибирь, ссылали преступников. Это было место каторги для них. В конце 16 века, в 1597 году, Артемий Бабинов положил сухопутный путь из Соликамска в крепость Верхотурья. Его путь здесь изображен на доске красным цветом. Этот путь соединил европейскую часть России с Азией. Именно по нему проходили основные пути освоения Сибири на тот момент. Существовал еще морской путь. Он шел из Архангельска до полуострова Ямала. Но царь Михаил Федорович запретил им пользоваться, так как боялся, что об этом морском пути узнают иностранцы, которые тоже стремились в Сибирь за богатствами. Эта территория была огромная, и, конечно же, в ней жили большое количество местного населения. Местное население – аборигены. Это племена эвенков, чукчей и других. Манси и венки, они переходили под государеву руку и в знак своей, значит, признательности платили ясак. Что такое ясак? Натуральный налог с народов Сибири и Севера, главным образом
пушниной. Но этого было мало, освоена территория еще небольшое количество, поэтому первопроходцы продолжают исследовать эту территорию. Таким исследователем стал Семен Дежнев. В 1648-49 годах казак Семен Дежнев вместе с экспедицией купца Федота Попова на маленьких судах, кочах, вот это судно изображено, открыл пролив между Азией и Америкой. Тогда, к сожалению, это открытие не стали использовать, и уже позже Беринг снова произвел открытие этого. Экспедиция Дежнева проходила в очень тяжелых условиях. Они пережили тяжелую зиму, значит, на них напало местное население. Из 90 человек в живых осталось только 14. Но в 1649 году был основан Анадырский острог. Анадырский острог – это крепость укрепления, где первопроходцы и те, кто с ними были, они зимовали. Вот это экспедиция Семена Дежнева – Анадырский острог. Следующим исследователем был Василий Поярков. В 1643-46 году дворянин Василий Поярков прошел устье Амура и собрал сведения о живущих здесь народах. Его экспедиция продолжалась 3 года, и они прошли 8000 километров. Он призывал местное население пройти под высокую государеву руку и достаточно мирно договаривался. Следом за ним в 1649-53 году туда же на берега Амура двинулся Ерофей Хабаров. Но его экспедиция была уже не такая мирная. Несколько раз ему пришлось вступать в бой с местными племенами. Благодаря Хабарову был составлен чертеж реки Амур. Поход Хабарова. Следующим первопроходцем стал Владимир Атласов. В 1697 году Владимир Атласов достиг Камчатки и собрал первые сведения о Японии. Вот, посмотрите, Камчатка и движение экспедиции Атласова. Таким образом, к концу 17 века первопроходцы достигли океана, Тихого океана, и начали постепенно осваивать эту территорию с ее богатствами, пушниной и полезными ископаемыми. Сейчас откройте, пожалуйста, дневник и запишите домашнее задание. Мы используем учебник «История России, 7 класс». Это параграф 25 читать и пересказывать. Заполнить контурную карту на странице 13. Также заполнить таблицу по параграфу 25. Таблицу вы видите на экране. Имя первооткрывателя, год и какое открытие он совершил. Спасибо за внимание.